сегодняшнего вечера все вы, кто с Майдана пришел сюда. Понятно, что мы тут сейчас революцию не устроим. И Микола прав. Микола человек чина, человек действия, человек прямой идеи. И он правильно все делает. И я сегодня, вот я говорю, что давай, Микола, и сегодня пойдем. И правильно он говорит, что завтра нужно выходить в день добровольца. И правильно он говорит, что нужно, по большому счету, это вот сегодня национальный корпус, допустим, громил Сбербанк, Микола ну, до этого громил всякие там банки. И ну, нас пришло мало. Я вот стою тут, вы не видите. Там стоит огромное число, то же самое, национальной гвардии. Стоят какие-то чмошники там с этими СССР, ФРДССР, огнетушители. Нас 300 человек прошло. Так вот, друзья, мы добились того за эти три года, за эти три года мы добились того, что даже небольшая группа людей может напугать всю ту нечисть всех кровососов, которые сидят в этой администрации президента. Потому что мы поняли, что 21 ноября 2013 года, в историческую дату, когда мы вышли, нас было немного. 19 января, когда правый сектор а, активисты свободы и будущего Злого, будущего УНА и будущего же правого сектора, мы повыходили на сколько было? Ну, человек 500. Так мы изменили историю Украины, когда начали столкновение на улице Лушевского. И пусть все вот эти парни, которые стоят за моей спиной, они все-таки красивые, они все-таки в модных касках, не модных бронежилетах. Я, например, на фронте их не видел, как бронежилетах. Right. Просто так вот таких касок, таких бровинжелетов, такого снаряжения я на фронте практически не видел. Мы видим, что даже небольшая группа людей, таких как мы, можно напугать тулмах. И тулмать огородилась сейчас кучей своих новых оккупантов, что там из Форда, из Национальной гвардии, еще сколько угодно. Даже не бойтесь, когда у нас приходит мало нации. Это ничего не означает. Нас не в 12, не в одиннадцатом. И в 2010 году приходило все равно мало. И в итоге мы все равно смогли свергнуть ту

Я на целевості вагона. Ви всі, стоячі тут, і я, коли я воював на Воєнськоті, я давав присягу українському народові. Ви! І ваші батьки, які послали вас сюди стояти, і ось ця Верховна Рада з місяця Дорошенко. Готуйтесь з нами. Коли ви підете проти нас, проти військових, які стояли. Вони пошли сьогодні. Ви сформирувалися. Чекайте трохи коли Ви сформувалися, ви стояли там. Ви зараз хлопці стоять, гинуть. послухайте мене ще раз. Ташко підніміть. Зробили це в Турції. Нормальні хлопці, які поклали свої бронежилети, послали, які поклали свої хліби. І одішли, не стали противодействувати владі. Це люд, люди, які прийшли на цей майдан. Це створюється майдан, хлопці. Тому що ваші батьки, ви отримуєте зарплату, а ваші батьки спітають, ви самі знаєте Тільки скільки ваші батьки отримують за зарплату.